Сегодня я решила снимать видео для своей подружки, которая живет в Крыму. В общем, что-то она кашляет, заболела. Вот. Я тоже в мае где-то тоже болела. У меня был очень сухой кашель. Как будто у меня вот здесь застряло перо в горле. В общем, никаких слюней, никаких соплей. Вот. Ну, мучительный был кашель. Ночью было тяжело спать, дышать. Короче, и кашель ни с того ни с сего мог днем начаться. Короче, в любое время. Какой-то кашель сухой, непонятный. Вот. И я вычитала интересный способ в интернете. Он мне помог. Но другие люди должны, прежде чем пользоваться этим способом, думать, есть ли у них противопоказания, можно ли такой способ использовать или нет. Потому что я относительно здоровый человек, и мне это делать можно. Вот. А другой человек, вы прежде чем что-то делать или повторять за мной, вы должны подумать, можно вам это сделать или нет. Если у вас там астма или еще какая-нибудь беда, это уже на вашу, как говорится, ответственность. Сами вы это делаете. Значит, нам понадобится вот такая вот пищевая сода. Сода обычная. Вот. Ее просто открываем и берем банку чистую. Значит, суть этого метода в чем? Суть метода в том, что нужно нам, чтобы вот эта сода попала в легкие. Вот. Когда мы делаем соду, почему нельзя было сделать, например, содовую ингаляцию там или еще что-нибудь? Мы сейчас не знаем, корона, не корона, откуда появился кашель. Но береженого Бог бережет, да? При короне нельзя, допустим, делать ингаляции, потому что там образуется тромбоз, и тромб может в легких, кровь может спечься. В общем, поэтому при короне нельзя бани, нельзя ингаляции и нельзя очень горячие ванны. Вот. Я не знала, с чем я заболела, как я заболела. В общем, мне помог этот способ. Значит, вы берете вот так вот соду, приготовить, ну вот так вот где-то ее, четверть банки где-то вот так насыпаете, вот так вот ее хватит. И потом, значит, суть этого метода: сода должна пройти в горло, да, и уйти в легкие. То есть мы ее вот так вот сбалтываем. Ну, приготовьте, конечно, салфетки. Я скажу, процедура неприятная, но она очень эффективная. То есть вот так вы ее взбалтываете, эту соду. И в момент, когда сода вот так вот будет вихрем там вам надо ее вдохнуть. И, в общем, смертельный номер. Это неприятная процедура, но мне хотелось очень жить. Поэтому я думаю, ой, извиняюсь, болеть это никому неприятно. Сейчас попробую. Как-то я так сделала. В общем, суть. Эту соду втягиваешь в себя. Все, она вот, допустим, уже отсюда вошла в легкие. И что происходит? Мы же точно так же вот эту пыль вдыхаем вирус. Вирус, получается, попадает в легкие и сидит у нас на слизистых. Когда сода попадает, сода, это же она дезинфекция, да, правильно? Потом она убивает микробов. И она разрушает структуру вируса. Вот. И потом у меня, допустим, у меня был абсолютно сухой, а, допустим, через несколько часов у меня уже выделялась это как слизь, и кашель из непродуктивного стал продуктивным. В общем, можете попробовать, но я говорю о том, что вы помните о том, что имеются противопоказания, не всем это можно. Вот. Помните о том, что астматикам очень осторожно с этим способом. Но мне он очень помог. В общем, если вам понравилось видео, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк. Всем пока-пока. Короче, вот я через 15 минут после этой соды, вот я с вами поговорила, пока-пока вам сказала. Короче, вот у меня вылетело с моих этих легких. Представляете, сколько пены? Я сама охренела. Вот она, пена. Вот. Ужас, бляха-муха. Поэтому вы имейте в виду, что он такой жесткий.
сука, но он действенный. Видите, это не слюни. Это вот идет с легкого вот эта слизь. Так что вот, думайте, прежде чем применять, стоит, не стоит. Но мне она конкретно помогла. Все, всем пока-пока. По скриптум это. Ну что, подведем итоги, да, вот этой вот экзекуции, которую я сейчас сделала. В общем, это нос чистый. Откашливаться, короче, я думала, будет дубль, повтор видео. Короче, там уже ничего нету в легких у меня. И этот рулон похудел в 2 раза. Короче, пока я... В общем, Ксюша, это все ради тебя. Так что цени, блин. Все. Кому понравилось, подписывайтесь, ставьте лайк. Потому что дыхание чистое. Повылетало все, откуда только могло. Ну, короче, немножко потерпеть, но зато будет очень сильное облегчение. Всем пока-пока. В общем, что я еще хочу сказать. Короче, когда будете делать вот эту процедуру, у вас это все полетит со всех щелей. И сопли полетят, и с горла полетит, и из легких полетит. В общем, и чихать, и кашлять будете. В общем, все вылетит со всех щелей. Так что, блин, осторожно.